республика. Эфир главного национального канала продолжает программа «Новый день». Меня зовут Катерина Винокурова. Приветствую вас. Сегодня 7 августа, день недели, среда. И давайте традиционно познакомимся со знаменательными датами и событиями этого дня. Ежегодно 7 августа с профессиональным праздником получают поздравления сотрудники службы специальной связи и информации при Федерации службе охраны Российской Федерации. Праздник влюбленных отмечают сегодня в Китае, а в народном календаре день отмечен как Анна Летняя. В народном Анна считалась зимоуказательницей, и по приметам этого дня судили о том, какой будет предстоящая зима. О грядущих морозах говорили холодные утренники, а также на Анну поспевал первый картофель, поэтому блюда из него были самым популярным на столе наших предков. Приятного аппетита, если вы завтракаете. Ну а тем, кто прямо сейчас отправляется на улицу, следует прослушать прогноз погоды на сегодняшний день. Итак, сегодня в центральных Улусах в 6 часов утра температура воздуха составила плюс 4, плюс 11 градусов. Днем ожидается до плюс 24-25 градусов. В Заречье утром плюс 8, плюс 16, днем плюс 23, плюс 24 градуса. В южных Улусах утром плюс 8, плюс 9, днем плюс 23, плюс 25. В Вилюйских утром плюс 11, плюс 14, днем плюс 27, плюс 28. В Нижнеленских утром плюс 6, плюс 9, днем плюс 23, плюс 24 градуса. В западных Улусах плюс 9, 13 утром, днем плюс 26, плюс 28. В Колымендигирских Улусах утром плюс 3, плюс 8, днем до плюс 13, плюс 19. В Янских утром плюс 2, плюс 7, днем плюс 15, плюс 20. В северо-западных Улусах плюс 2, плюс 16, утром, днем плюс 13 до плюс 22 градусов. В 6 часов утра температура воздуха в городе Якутске составила плюс 11 градусов. Атмосферное давление 751 миллиметр ртутного столба. Ветер западный 3,8 метров в секунду. Днем в городе Якутске ожидается плюс 25, плюс 27 градусов. Я хочу напомнить вам про наш WhatsApp номер, абонент МТС 279-2262, на который мы всегда ждем ваши сообщения, поздравления, пожелания, вопросы для нас и наших гостей. Далее передаю слово своим коллегам из информационной службы. Оставайтесь с нами. В эфире новости и самые заметные события к началу дня. С вами Василий Радченко. Здравствуйте. В ветхих домах теперь можно не устанавливать счетчики. Жителям многоэтажек, которые включены в программу реновации, не нужно ставить приборы учета электричества, воды, газа и тепла. При этом платить они будут по обычным, а не повышенным нормативам. Закон вступил в силу накануне. В перечень включаются многоэтажные дома, конструктивные элементы которых изношены более чем на 70%, но при этом они не включены в программы капитального ремонта. Также подлежат сносу или реконструкции. В списке оказались и дома, включенные в программу реновации жилого фонда на ближайшие 3 года. В Якутске ожидается очередное отключение холодной воды. С 22 часов вечера сегодня и до 6 утра завтрашнего дня по всей столице отключат холодное водоснабжение. Это связано с сезонными работами, подготовкой к отопительному сезону. Промывка проводится планово, чтобы обеспечить в зимнее время снабжение качественной водой жителей города. Информацию предоставил водоканал Якутска. Работы сами начинаются с июня месяца, июнь, июль, август. У нас на все эти мероприятия даны всего 3 месяца. Если вкратце рассказать, мы, водоканал, промываем все свои магистральные сети. Они все под подземном исполнении большого диаметра, это 300-800 миллиметров. После этих работ актом управления Роспотребнадзора соответствие делаем и уже телефонограммой предупреждаем о готовности промывки внутриквартальных сетей.
Между тем, в Нерюнгринском районе началась проверка готовности школ к новому учебному году. Готовность к работе рассматривается с нескольких сторон. Оценивается соблюдение санитарных норм, в том числе состояние кабинетов и пищеблоков, наличие пожарной сигнализации и средств противопожарной защиты, выполнение требований по обеспечению безопасности в чрезвычайных ситуациях и защищенность от угроз криминального и террористического характера. Наряду с этим комиссия проверяет капитальные и текущие ремонты, наличие необходимого оборудования и мебели. Проверка готовности школ к новому учебному году продлится по 14 августа включительно. В этом году нам выделено было 64 миллиона из местного бюджета. Вот эти деньги были потрачены на ремонт кровель, на замену линолеума, на ремонт фасадов, и вот ремонт спортивных залов, замену ламп, накаливание. Поэтому вот все эти работы на сегодняшний день мы заканчиваем и готовы принять ребят 1 сентября. А студентов Северо-Восточного федерального университета заселят в общежитие уже с 26 августа. Сейчас студенческий кампус практически готов к тому, чтобы принять постояльцев. За летний сезон проведены текущие ремонтные работы во всех 15 корпусах университета. В общежитии номер 67 заменили кровлю. В 20-м корпусе вместо старых душевых поддонов установили новые. Также покрашены коридоры, холлы, в комнатах заменили петли окон. Подходит к концу и ремонты санузлов. В новом учебном году для жильцов кампуса выделено 6 тысяч койко-мест. Из них около 1500 предоставят первокурсникам. Сумма оплаты за койко-место составляет 903 рубля в месяц. Льготы по оплате действуют для сирот и инвалидов 1 и 2 групп. В этом году предусмотрено для студентов 6033 койко-мест. В прошлом году было 5716. С чем обусловлено увеличение количества мест? Это с тем, что в конце прошлого года было введено в эксплуатацию новое общежитие по глубиностроению 5 межвузовское общежитие, где 250 студентов педагогического института переселились туда. Объекты практически готовы, в плановом режиме ремонтные работы ведутся. Самые основные из них хотим отметить — это ремонт кровли общежития номер 68, замена душевых поддонов 20-го корпуса, косметический ремонт общежитий. На этом у меня пока вся информация. Спасибо за внимание и хорошего вам дня. Добро пожаловать в новый день. Мы продолжаем. Многие из нас хотят иметь свой загородный участок, домик в деревне или коттедж. Поэтому желания никогда не пугают желающих. Перед тем, как начать действовать, необходимо, конечно же, все досконально изучить перед тем, как оформить и купить земельный участок, чтобы избежать ошибок. У собственника земельного участка должна быть выписка из Единого государственного реестра недвижимости. Это те сведения, которые зарегистрированы надлежащим образом. Там указывается площадь земельного участка, вид, там должны быть указаны все обременения. У многодетных семей заявительный порядок, то есть самостоятельно изыскивают, либо же дожидаются очередности, и орган местного самоуправления самостоятельно формирует земельные участки. Для того, чтобы получить земельный участок, нам нужно встать на учет. Постановка на учет у нас осуществляется в электронном виде через портал Е-Якутия. Там требуется авторизация через портал государственных услуг. Прикладываем все необходимые документы, подтверждающие, что это многодетная семья. Услуга у нас идет не более 5 рабочих дней. Ну и, в принципе, после этого многодетная семья имеет право получить земельный участок без торгов. Орган местного самоуправления может самостоятельно выставлять земельные участки на торги. Может точно так же физическое либо юридическое лицо обратиться к нам с заявлением через МФЦ на спрашиваемый земельный участок, и мы, соответственно, объявляем аукцион. Следить можно на сайте Якутск.РФ. Там есть раздел «Торги», «Земельные отношения». Переходим в этот раздел и ознакомливаемся с извещением. Все спрашиваемые земельные участки можно посмотреть на геопортале города Якутска. Там у нас указаны территориальные зоны, имеются ли документы о градостроительном планировании территории. Можно понять, подходит ли этот земельный участок для индивидуального жилищного строительства. В случае, если у вас заключен договор аренды земельного участка, вы обращаетесь в учреждение,
к нам в 300-й кабинет. Мы выписываем счета. Физические лица у нас оплачивают 2 раза в год. Юридические лица оплачивают 4 раза в год. Для физических лиц установлен порядок, можно обратиться через Е-Якутию и оплатить электронно. К нам зачастую обращаются граждане с вопросом по формированию земельного участка под многоквартирным домом. Формирование у нас происходит в соответствии с проектом межевания. Если в проекте межевания земельный участок учтен в спрашиваемых границах, соответственно, мы ставим на кадастровый учет, и собственники квартир самостоятельно обращаются в регистрационный орган, в регпалату, и оформляют свою долю. То есть они ее выделяют, и она уходит в общедолевую собственность. Если возникают вопросы по виду использования земельного участка, вы можете обратиться в агентство земельных отношений, вы можете обратиться в департамент градостроительства, чтобы они проконсультировали по пакету документов на получение разрешения на строительство, по вводу в эксплуатацию. Каждый понедельник с 3 до 6 все двери наши открыты, принимают начальники отделов, специалисты, руководители учреждения. Приходите. Доброе утро! Я рада зачитать сообщение от нашего телезрителя. Дорогие наши любимые работники НВК, новый день, удачной вам среды и отличного рабочего дня. Огромное вам спасибо. Мы тоже вам желаем отличного дня сегодня. Все мы знаем, что прогулки на свежем воздухе очень полезны для здоровья. Но задумывались ли вы, сколько именно по времени нужно гулять, чтобы оставаться здоровым? Подробнее далее. Как выяснили немецкие ученые, сохранить здоровье сердца и сосудов, а также дополнительно продлить жизнь на 3-7 лет можно с помощью регулярных 20-минутных прогулок. Эксперты советуют интенсивно ходить или бегать трусцой минимум 20 минут каждый день, чтобы сохранить сердце и сосуды здоровыми, а также отказаться от курения. Напомним, ранее американские ученые обнаружили, что марафонский бег улучшает память. А результаты многих исследований показали, что те, кто проводит в парках, в лесах и на пляжах около 2 часов в неделю, существенно замечают улучшение состояния здоровья, в том числе эмоционального. Люди чувствуют себя лучше, даже не соблюдая требования к физической активности. Ранее считалось, что положительный эффект будет достигнут только при прогулке вблизи зеленых насаждений, а новое исследование подтвердило, что при любых природных условиях время, проведенное в единении с природой, также даст эффективный результат. Но вероятно, что именно физическая активность является ключевой составляющей отдыха на природе в оздоровительных целях. Внимание! Любите ли вы варенье так, как люблю его я? Наталья Старостина очень любит готовить и баловать своих родных приготовлением различных джемов и варений. В ход идут сезонные фрукты и ягоды. Ну а вы приготовьтесь записывать рецепт. Доброе утро, меня зовут Наталья. Я хочу вам сегодня представить очень интересный вкусный рецепт из сезонных бахчевых. Это у нас сегодня дыня в фаворе и лайм, и с минимумом специй. Сегодня мне будет помогать моя дочь Алина. Доброе утро. Итак, для этого джема нам понадобится дыня средних размеров, приблизительно 2,5-3 килограмма, 2 лайма. Нам потребуется и мякоть, и сок, и кожура. Из специй у нас будет, естественно, сахар, но сахар в минимальном объеме 0,5 к 1 килограмму, плюс молотая корица и, на удивление, красный перец чили. Далее, естественно, нам нужен будет загуститель. Сироп будет жидкий. Это натуральный загуститель, желатин. Дыню делим на 2 половины. Обязательно вычищаем косточки. Алина мне поможет, да, ведь? Это очень удобно делать ложкой. Теперь мы делим его абсолютно любыми дольками, как вам удобнее. Обязательно кастрюля должна быть с толстым дном, потому что мы будем подогревать. Толстое дно нужно для более равномерного распределения тепла. И разрезаем. Это могут быть дольки чуть побольше, чуть-чуть поменьше. Дыня очень сочная. Мы засыпаем сахаром. На расчет на 2,5 килограмма мякоти мы засыпали 500-600 грамм сахара песка. Теперь это у нас должно отстояться все в течение часа.
Итак, у нас прошел час. Дыни с сахаром дали очень много сиропа. Мы должны сейчас на данном этапе замочить желатин в холодной воде в течение 15-20 минут. Дыню с сиропом мы перемешаем. И ставим на огонь. Обязательно при кипении будет образовываться пенка, которую обязательно нужно убирать. Джем у нас прокипел 20 минут, мы обязательно снимаем пенку, не забываем, да? Теперь мы добавляем натертую цедру лайма. И есть такой очень секретный ингредиент, это красный перец чили на кончике буквально вот столечко чайной ложечки. Так, то же самое молотая корица. Выжимаем сок 2 лаймов. Делается это очень просто. Следите за тем, чтобы сюда не попали семена. Они будут горчить. Все это мы будем взбивать погружным блендером. Так, чтобы масса у нас была однородная. Взбили полностью все до состояния жидкого пюре нашу массу дыневую. И у нас подошел как раз желатин. Желатин у нас полностью растворился. Наш джем готов. Теперь его нужно охладить, остудить и охладить в холодильнике. И с завтрашнего дня его можно уже употреблять. Спасибо большое. Живите вкусно! Доброе утро! В жизни всегда есть место подвигу. Героиня нашего следующего сюжета – хрупкая девушка, совершившая настоящий подвиг. А медсестра республиканской больницы номер 2 спасла жизнь, при этом рисковала своей. Ее смелость и самоотверженность покорила нас. Теперь и ваша очередь познакомиться с Саиной Слепцовой. 29 июля для Саины Слепцовой начался как обычно. Девушка отвела 3-летнюю дочь в детский сад. Погода располагала, и после обеда Саина вместе с подругой решили искупаться на пляже 202-го. Недалеко от девушек расположилась веселая компания. 2 мужчин и 2 девушки. Вскоре одна пара покинула пляж, оставшиеся 2 оставались в воде. Через некоторое мгновение молодой человек начал пропадать из виду. Я волосы собрала в пучок и подошла к этой девушке и сказала, где он, вытащи его. Она, я не умею плавать, сказала. Я так удивилась, а потом спросила еще раз, где он. Она показала, тыкнула пальцем. Когда была в воде, уже я вспомнила про дочку, про детский сад, который должна была идти. Нырять за тонущим пришлось в 2 захода. Трудно было нащупать дно. Погрузившись в реку со 2-го раза, девушка нащупала таки тонувшего. Но и в тот момент ей не сразу удалось потянуть его за собой. Как папа учил, я хотела сначала с волосы потянуть. Но волосы были сильно короткими, вот поэтому я уже за плечо взяла. Потому что он был без сознания, вот поэтому за плечо взяла и тащила его. 3 мужчины подбежали. Дай руку, и они кричали, не, его берите. И еще в тот момент я дна не чувствовала под ногой. Сейчас вспоминаю, как-то страшно сейчас. В тот момент такого не было, страха не было. Совершив героизм, средь бела дня девушка отправилась по своим обязанностям и делам. Осознание случившегося пришло лишь на следующий день. Как она, мама 2 детей, рискуя собственной жизнью, не раздумывая, бросилась на помощь. Саина – медсестра в отделении функциональной диагностики республиканской больницы номер 2. Выходит, что девушка выполняла свой долг. Суть работы. Что вы делаете конкретно? Конкретно кардиограммку снимаю всем, хожу, не бегаю. Мы снимаем кардиограмму по всей больнице, еще ездим в ожоговое отделение там. Нравится работа? Ну да, нравится. Все говорят, с улыбкой ходишь на работе, дилер. Ну да. Коллеги о случившемся узнали лишь на следующий день. Новость их шокировала, но о личностных и профессиональных качествах Саины они отзываются без капли сомнения. Всегда любому придет на помощь, безотказно. Очень отзывчивый, чуткий, добросовестный работник. Мы сами потом, как только узнали, в шоке были.
вообще в шоке. Говорим, как ты так можешь, даже не думаешь о двух своих маленьких детях, так прямо это броситься в воду, да, рисковать вообще незнакомому человеку. Папа всегда говорит, если уверена, то сделайте постоянно. За проявление героизма Саина Слепцова награждена грамотой от мэра города. Она продолжает заниматься любимым делом. Почти каждый день в нашей жизни находится место подвигу. Их совершают и обычные люди, а порой и даже дети. И их храбрость, отвага, бесстрашие воистину великая. А еще эти люди скромные, как и подобает настоящим героям. Очень рады были познакомиться с Саиной. Желаем ей счастья и, главное, здоровья. И всегда оставаться такой же веселой, позитивной девушкой. Мы продолжаем. С 1 января 2020 года в России будет введена обязательная маркировка лекарств. Благодаря этому житель страны сможет с помощью информационной системы проверить легальность любого препарата. Более подробно на эту тему мы сегодня говорим с нашим гостем. Представляю вам старшего государственного инспектора по отделу контроля и надзора в сфере обращения лекарственных средств и изделий медицинского назначения территориального органа Росздравнадзора по республике Егора Бубякина. Егор Егорович, доброе утро. Доброе утро. Расскажите, что такое система маркировки лекарств? Система маркировки лекарственных препаратов или по-другому информационная система мониторинга движения лекарственных препаратов, она защитит население, она создана для защиты населения от недоброкачественных, от контрафактных и фальсифицированных лекарственных препаратов. То есть она позволяет видеть путь каждой упаковки лекарственных препарата от производителя до конечного потребителя, то есть до нас, да. И любой житель республики Саха-Якутия, скачав и установив мобильное приложение «Честный знак», если это iPhone, то App Store, да, если это Android, то с Play Market, оно все бесплатно, и он может, у него имеется возможность проверить на легальность данного лекарственного препарата. Данный лекарственный препарат, сама маркировка будет наноситься на каждую упаковку в виде даты матрицы, то есть двумерного штрих-кода. Ну, как обычно, вот квадратики, да, получается. То есть сразу можно будет понятно распознать, да? И вот скачать. Ну, это будет с 1 января 2020 года. Такая возможность. А приложение когда будет запущено? А приложение уже сейчас есть. Уже есть, можно уже скачать? Есть, да, можно скачать. Когда маркировка станет обязательной, какие сроки? Маркировка лекарственных препаратов, да, она обязательно станет с 1 января 2020 года. С 1 января 2020 года. Но сейчас в обороте же не маркированные, да, лекарственные препараты, которые сейчас находятся в обороте, они до истечения срока годности они могут продаваться, реализовываться и применяться. Ну, то есть те, которые лекарственные препараты, которые выпустились до 1 января 2020 года. Но есть ряд дорогостоящих препаратов, да, которые относятся к федеральной программе 12 высокозатратной нозологии. Это федеральная программа льготного лекарственного обеспечения, да. Ну, это какие, да, например, гемофилия, арсений склероз, онкогематология и другие, да, болезни Гаше. Получается, они, согласно постановлению 1557 декабря 2018 года, они вступают в силу не с 1 января 2020 года, а вступают в силу с 1 октября 2019 уже этого раньше, года. Да? Раньше, получается. И в нашей республике их 21 аптека, в том числе аптечный склад Сахафармации, и одна больница, ну, Алекинская СРБ. Но они все у нас зарегистрированы, этой информационной системы. И сейчас у них идет покупка оборудования, программное обеспечение, ну, и обучение специалистов. А все остальные, да, участники, все остальные субъекты обращения января препаратов, то есть это аптеки, больницы, социальные учреждения, да, и образовательные учреждения, они вступят вот с 1 января 2020 года. В нашей республике и где-то более 1000 их, да, которые имеют
более 1000 юридических лиц и индивидуальных предпринимателей, которые имеют лицензию на фармдеятельность и медицинскую деятельность. Но в данный момент, по нашим данным, их более 100 зарегистрировалось. Ага. Чуть низкий темп регистрации. А маркировка каким образом, да, поможет выявлять некачественные лекарства? Маркировка лекарственных препаратов – это индивидуальный, получается, паспорт для каждой упаковки. По ней в системе будет видно, кто ее произвел, куда поставил, какой оптовый склад какой поставил, потом какая больница или какой аптека он находится. Если выявится, например, недоброкачественный лекарственный препарат, то информация о ней, да, о недоброкачественной и требования об изъятии из оборота, он вступит сразу в информационную систему маркировки. И, например, вот Мезинфорте, например, серия 120, например, в Москве, да, он оказался недоброкачественным, и если у нас, например, Нижний Коломер, там 2 упаковки, то он сразу распространится. Сразу распространится по этой системе. А чтобы вот, что нужно сделать, да, для интеграции в систему? Да, для интеграции системы, вот я хочу сказать, да, вот, пользуясь случаем, чтобы обратиться к руководителям отечественных организаций, медицинских организаций, индивидуальным предпринимателям, которые осуществляют медицинскую и фармацевтическую деятельность, социальные учреждения, образовательные учреждения, да, которые имеют медицинскую деятельность, чтобы они чуть раньше не до вступления вот этого, до первого. Егор Егорович, огромное вам спасибо за интересную беседу, плодотворной вам работы, удачного дня. Ну а с вами, дорогие телезрители, я прощаюсь. Увидимся с вами завтра. Напомню, сегодня 25-27 в городе Якутске.